почитайте историю хоть маленько, ладно? Ну, я читал, да, историю. Ну, а хорошо, можете ой. объяснить, как на территории Российской Федерации, на территории Украины появились российские граждане? И вот, например, в 2014 году российский военный, э, можете взять и проверить, Трундаев, Евгений Валентинович, он получил Героя России за то, что погиб на территории Украины. Это как? А какого хуя тогда? Миллионы, сука, ваши. Украинских людей у нас проживают. Расскажите мне тогда, пожалуйста, а, про это. Я, я расскажу, я расскажу. Давайте. Смотрите, когда пришли, когда пришли российские военные э, и этот и захватили Донецкую, и Луганскую область, они начали, они на, они рассказывали, что вы не, вы не будете платить кредиты, у вас все будет хорошо. Это пропаганда называется. Это? В четырнадцатом году. Да серьезно? Да сейчас что-нибудь делают, которые сейчас бегут нахуй люди к нам и говорят, Послушай, давай нам, я тебе расскажу. Давай, а э, слуш, не... слушай, ты можешь камеру на Галину повернуть, а то твое декольте меня ну, с толку сбивает. Не пофигу. Ну, да, я да. понимаю, что тебе давай... пофигу, ну, но... сбивает смысле, сбивает смысле.